Наше завдання, щоб він був звільнений. Зробити це можна тільки за допомогою волі і підтримки людей. Чим більше людей буде приходити, тим більше людей буде тут в таборі, тим більше людей поїде до президента. Буде автопоїздка о 17-й вечора. Тільки вони бачать людей, вони завжди відступають. Тому наше завдання мобілізувати людей. Це в інтересах державних посадовців, якомога швидше його звільнити. Сейчас создается наш оперативный автомайдан, который будет инструментом влияния суспельства на ситуацию. Достигла договоренность о том, что сейчас мы блокируем громадской вартой все патрули на с их согласия на выходах освобождается коридор, мы пристегиваемся с батя и переходим в тот зал, где есть видеозвезок. И будет видеоконференция с апелляционным судом прямо сегодня, где будет рассматриваться апелляционная скарга. То мы будем действовать так, как, чтобы правосудие в стране было, чтобы справедливость восторжествовала. Будем де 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 действовать всеми доступными методами. Кстати, звонил метро Ярош, тоже передавал примет э бате и сказал, что он тоже нас притримует. Сейчас он ведь сутни, но будет всеми доступными способами помогать.